Ваша причина остановки у меня. Проверяем, вот, 30 до выставки про национальную Какие документы интересуют вас? Какие по случаю это ваши услуги? Представьтесь вы, пожалуйста. Я же вам представил. До полного ознакомления. До полного ознакомления. Удостоверение. По свечению ваше. Где написано по свечению? Представим Где написано посвящение? Показываем. А а что там? Полное, полное ознакомление. А вы вы... вытащили, вытащили полное ознакомление. Вы, вы нам не указываете, что нам работать, пожалуйста. Выполняем закон на полиции. Я выполняю закон. Полного... А, До закон. полного. До а, вы, пожалуйста. Полного... Я вам не заперечу. Вы, Я, Я сейчас осадку. так же самое буду показывать. Покажите. Что вы кричите? До Долго. полного ознакомления. Вы ознакомились? Нет. Прочитайте, будь ласка. Алексей Сергеевич, инспектор. инспектор До да. 4 10 26-го. Обратную сторону. Полиция. Вы э, мать, да? я вам ничего не буду. Чего это? Тому, что. А чего это вы не будете воймать? Тому, что. Вы побачиваете. Хорошо, почищення. вопрос следующий. Меня зовут Николай. Нет. Меня зовут Николай. Ну. Ты веришь мне? Ты или вы? Мы же с вами на вы а я? Ты за мной, ты за мной. Будешь спелкуваться на вы, а я с тобой буду спелкуваться на ты. Послушайте, пожалуйста, что Ты понял меня? Я с вами Я говорю, ты меня понял? Что у вас Ничего меня осталось. Смотри, ваше, пожалуйста, посвящение. Я с вашим, Я с вашим коллегой разговаривал. давай. давай я вас попрохаю. Покиньте. Да, хорошо, давайте. Вот хотел еще бы вытащил. Да, Близко. вот смотрите, берите пример. Это ничего, не А что вам даст меня проверить? Смотрите, сколько людей. Что вам Что вам даст? Причина. Ну, я чем-то подаю. Есть у вас ориентировка. Что вам дает это, Николай. Ты веришь мне, что у меня все в порядке? Микола, давай то Что Чего это вдруг? Я что, на какое-то служебное положение или что? Давайте земной будет. Конечно, не рую, потому что вам доверия нет. Микола. Вы нарушаете закон с людоловами, ездите, блядь, и ловите людей. Не Необоснованно. Лично к тебе никаких претензий нет. А как к организации полиции есть. Ты представляешь полицию. Конечно. Давайте Да, говорите. Старший капитан полиции. Да, что вас интересует? Рот и так только противного Ага. Разворот не биг да, Это Дивиться. Сейчас, сейчас секундочку, Пожалуйста. Паша, это э, вам пропуск Поясню. Да, вы поняли. Посвящение наказом э, Министра внутренних. Вы видели Украины. образец вашего посвящения, как оно должно быть? Э, поведомляю. значит, и те, и те посвящения. Видно, что законодательства. Вы можете сказать, да, что, ну, если вы уже начали да, в этом русле, так, так, так. что это посвящение что-то, ну, есть? Соответственно, да? наказом Министра внутренних угу. Украины. Где это можно посмотреть? это ДИ Аваковым Арсеном. Угу. Но я, честно, я, у меня нема с собой этого наказания. Я понял. Не могу. А, Можно, так, я а такой вопрос, вот у 3 вас 3 всех. 2. У вас есть отсрочка, а ребята? Так, в резерве. Так. Вы можете показать? Нет. Почему? Вот это смотрите, мы не забывали, смотрите да, я на общественный да, начало хочу проверить, вы ухилянты или нет. По конституции, это... кто первый должен 네, идти вы можете, служить? Э, а? Нет, я сейчас. Запросам, покажу... запросам, Хорошо, я нет, я смотрите, я сейчас показываю свои документы. Так. Вы сейчас мне показываете резерв. Вы ухиляетесь или нет от службы? Нет. Ну покажите, пожалуйста. Есть у вас отсрочка? Хоть один, покажите. это... Да, рамка, вообще, да я тиктокер. Ну, новый Новая фишка, да? Да, новая фишка. Подражайте. Да, не подражаю. Можешь зайти на канал, посмотрим. Рамка Да, давайте. Вы ага. обязаны предъявить документ. Сейчас придем. Резерв. Вы можете ознакомиться. Что вам, нужно предъявить? с запросом до ПП. Что вам нужно предъявить? Будет документ, документы, еще. Паспорт подойдет? Так, здесь. Водительское посвящение, так, здесь.